Keychron K7 – это компактная 65% беспроводная клавиатура с низкопрофильными переключателями и колпачками. Ультратонкий алюминиевый корпус и 65% раскладка гарантируют комфорт и функциональность. Keychron K7 имеет компактную форму, включающую всего 65% размера стандартной клавиатуры, благодаря чему устройство будет занимать значительно меньше места на рабочем столе. При этом в ней есть все необходимые функции и даже мультимедийные кнопки, так что клавиатура будет полезна в любом случае. Переключатели Gateron Low Profile Brown тихие и легкие при нажатии. Кроме того, доступны варианты с несколькими различными типами переключателей. А также есть вариант с горячей заменой, который позволяет устанавливать любые низкопрофильные переключатели, которые вы предпочитаете. Вы можете связать ее с 3 устройствами через Bluetooth, и она совместима с большинством распространенных операционных систем. Как и все клавиатуры Keychron, она поставляется с колпачками клавиш как для Windows, так и для macOS. Кроме того, есть переключатель для переключения между режимами Windows Android и режимами Mac iOS. В устройстве используется Bluetooth версии 5.1 для беспроводного соединения, а также проводное подключение с интерфейсом USB Type-C. Благодаря такому подключению K7 легко использовать для работы, игры и набора текста дома и в офисе. Благодаря прочному алюминиевому корпусу устройство получилось надежным, способным выдерживать ежедневные большие нагрузки. Беспроводная клавиатура вполне подойдет как пользователям Windows, так и macOS. В устройстве используется мультимедийная раскладка клавиатуры для Mac, а устройство оснащено съемными колпачками для пользователей обеих операционных систем. Регулируемые ножки позволят приподнять клавиатуру и изменить угол наклона для комфортной печати, а прорезиненный низ не даст клавиатуре сдвинуться с места. Hot Swap – это одна из основных особенностей клавиатуры, и благодаря ей вы сможете быстро и без пайки менять переключатели, чтобы правильно настроить работу клавиш для игр, работы или печати. Разработчики из Gateron использовали качественные стабилизаторы, а также очень хорошо продумали конструкцию пазов. В результате все работает просто отлично, поэтому вы можете использовать любые переключатели Gateron. Инженеры Gateron больше года разрабатывали стабилизаторы для переключателей, а также создали специальные стабилизаторы для больших клавиш – пробел, левый shift, backspace и Enter. В результате вся проделанная работа не только повысила надежность устройства, но и облегчила набор текста с более отчетливыми тактильными ощущениями. Keychron K7 имеет полную RGB-подсветку с индивидуальной подсветкой каждой клавиши. Вы можете настроить уровень яркости подсветки RGB и переключаться между эффектами прямо с платы. Если вас не устраивает RGB-подсветка, доступен вариант только с белой подсветкой. Я проанализировал отзывы реальных покупателей и выделил основные преимущества и недостатки этой модели. Вначале расскажу об отрицательных моментах. Низкий порог срабатывания. Быстро садится аккумулятор. А вот что покупатели оценили больше всего. Тихая. Беспроводная. RGB-подсветка. Лежит на столе намертво. Приятный ход клавиш. Минималистичный дизайн. Подходит для Mac. Не гремит. Быстрый отклик. Удобно печатать. Благодарю за просмотр. Не забывайте, что ваши лайки и комментарии – это лучшая поддержка для меня. Напомню, что ссылки на выгодные предложения о покупке я оставлю в описании под видео. А чтобы не пропустить выход новых видео, подписывайтесь на канал и жмите на колокольчик. На этом у меня все. До скорых встреч!